Доброе утро, 7 августа. Сербская швабра вторую неделю держится, помогает нам. Главное, мести надо по этому самому, по ветру. Работаем по ветру, и поэтому получается все хорошо. Ветер наш помощник. Как-то вот так используем ветер в своих этих самых, как его, плюсы, да. Какие-то вот такие, да. По ветру метешь, и все получается чисто и грамотно. Так что работаем, занимаемся.